рассказ, который тронул мое сердце еще с времен моего студенчества, лег в основу нашей работы по Бунину, «Темной аллее», которую с Павлом мы играли в звездном составе вместе с Еленой Соловей в Нью-Йорке много-много раз. Я счастлив, что сегодня этот рассказ прозвучал практически без изменений, так как мы играли его когда-то в Нью-Йорке, здесь, в Таллине, в этом прекрасном зале. Но сейчас маленькое бунинское послевкусие, после которого мы отправимся в другую страну. Не случайно Бунин, несмотря на то, что в наших сердцах, в нашем представлении и понимании, прежде всего, потрясающий русский прозаик, сам он себя любил воспринимать и, как мы модно сейчас говорим, позиционировал как поэта. У него есть масса прелестнейших стихотворений, которые обнажают такое глубокое, чувственное, лирическое начало. Я думаю, вот этот маленький его поэтический шедевр будет логическим завершением этого прекрасного рассказа. Ночного неба свод далекий, весь в крупных звездах, все молчит. Лишь в море слышен шум глубокий, да сердце трепетно стучит. Стою в тревоге ожидания, исполнен сладостных надежд. И вот шаги среди молчания, шаги и легкий шум одежд. И верю, и не верю счастью, смотрю с надеждой во тьму, уже опять с блаженной страстью твои колени обниму, люблю. Исполнен сладкой муки, люблю тебя, как дивный сон. И каждый горький миг разлуки собою наполняет он, и пусть в нем было все случайно, благословляю день и час, когда навеки сладкой тайны судьба соединила нас. А теперь давайте отправимся в Испанию. Можно попробовать? Thank you.
кругле лампи й там уже замокли сиділья і злость. И ревность, что не ковал, идет влюбленный эскамильо, не вы возьмете из эти зиму, чтобы убавить свет ненужный, и не блеснет уж ряд жемчужный зубов несчастному тому. Ох, не видеть, молчать, не точно сказать, не надо и нельзя. И вы уже звездой средь ночи, скользящей поступью скользя, идете в поступе стопа, и песня ваших нежных плеч уже до ужаса знакома, и сердцу суждено беречь, как память об иной отчизне. Ваш образ, дорогой навек. А там уйдем, уйдем от жизни, уйдем от этой грустной жизни, кричит погибший человек. И Марк наносит мокрый снег. На небе праздник, и месяц осколок омыт, в лазури спит, и ветер чуть дыша проходит, и весна, и лед последний колок, и в сонный входит вихрь сметенная душа, что месяц нежней, что зорь закатных выше. Знай про себя, молчи, друзьям не говори. В последнем этаже, там, под высокой крышей, окно горящее, не от одной зари. Влюбленный поэт ходит по улицам Петербурга, ищет окно своей любимой и буквально бредит стихами наяву. Ты какого звук забытого гимна? В моей дикой черной судьбе, о, Кармен, мне печально и дивно, что приснился мне сон о тебе. Вешний лепет и трепет и шелест, беспробудные дикие сны, и твоя одичалая прелесть, как гитара, как бубен весны. В думах и грезах, как царица блаженных времен, с головой утопающей в розах, погруженной в сказочный сон. Спишь, змеёй ступясь прихотливый, спишь в дурмане и видишь во сне даль морскую и берег счастливый, и мечту, недоступную мне. Видишь день безокатный и жгучий, и любимый родимый свой край, синий-синий. Певучий, певучий, неподвижно блаженный, как рай, в том раю тишина бездыханна, только в гуще сплетенных ветвей дивный голос твой, низкий и странный, славит бурю цыганских страстей.
месяцы, а стресс не утихает. И поэт задумывается, в чем причина этого неугасающего чувства. И в какой-то момент к нему приходит догадка. Нет. Никогда моей. И ты ничьей не будешь. Так вот, что так влекло сквозь бездну трудных лет. Чьё время не избудешь. Вот почему я твой поклонник и поэт. Здесь тайная печать отверженности женской за прелесть дивную постичь ее нет сил. Дикий сплав миров, где часть души вселенской рыдает, исходя гармонии свети. Вот мой восток, мой страх в тот вечер в темном зале, вот бедная, зачем тревожу за тебя, вот чьи глаза меня так странно провожали, еще не угадав, не зная, не любя, сама себе закон, летишь. Летишь ты мимо к созвездиям иным, не ведая орбит, и этот мир тебе лишь красное облако дыма, где что-то ищет, поет, тревожит и горит, и в зале его твоя безумная младость, все музыка и свет, нет счастья, нет измен, мелодии одной звучат печаль и радость, но я люблю тебя, я сам такой.
Thank you.
старинный медальон, обрезанный в строгом переплете.